Просто это камин откровений какой-то. Ну, что можно сделать с ним? Можно только залезть. Ты что, полностью туда залезешь? Да нет, Диман, ну это невозможно. У меня просто есть еще пара предметов. 2 hours later. Слушай, нет ничего невозможного. Да ладно, ты чё, реально? Так, я знаю, что Лиза меня грохнет.